Тут еще более бешеные иксы. Зайди по ссылке и убедись. КС Горан уля-ля, что за сайт. Особенно в пробке стоишь и возле тебя вот так вот чел. На этом самокате нахуй. Профессиональный свист. Сейчас конь догоняет нас. И Леха на него через форточку. Не, он спавнится перед нами и вот так через капот, наверное. Redemption. Не, в Assassin's Creed была это, Батла. А. Или как это? Моисей!